мое впечатление очень хорошее Значит, ребята готовы то что я видел сегодня играли очень хорошо Значит, я думаю тренерский состав должен остаться довольным и мы тоже формой кандидатов в сборную остались довольными и было интересно посмотреть за молодыми футболистами за будущими кандидатами поэтому очень много интересного увидели сегодня. В принципе, сейчас идет обыкновенный нормальный процесс для команды, которая готовится к сезону. Играется много игр, и команда тренируется по одной, по две тренировки в день. Поэтому нам просто интересно было узнать, как себя чувствуют сборники, если есть травмы, нет травм. Поэтому мы всегда должны знать о том, что происходит с ними. И очень хорошо то, что была возможность приехать своих бывших друзей здесь, одноклубников, поэтому с Сергеем Станиславовичем пообщались. Очень, очень много интересного узнали для себя. И желаем команде стартовать хорошо в сезоне, во втором круге сезона, выступить хорошо. Конечно, сборникам, чтобы проявили себя. И тем футболистам, которые, которых мы просматриваем, тоже хорошо начать сезон проявить себя. И посмотрим уже дальше. У многих из них есть шансы попасть в сборную. Я, я говорил об этом парне, то есть для него он сейчас перешел, вернулся назад в Динамо, для него сейчас очень важный момент, наверное, в его карьере, в его жизни. Значит, если он будет играть, будет забивать и систематически станет важным игроком для Динамо, конечно, мы уже за ним смотрим. Поэтому... Если он и дальше будет продолжать играть в таком же духе, как он играл в Александрии, мы будем тщательно смотреть за ним. Визмец Иград но вы с ним поспалковались? Да, я и с, с Андреем посп... разговаривал, разговаривал с Сидорчуком. Единственное, что он получил травму, поэтому э, не смог, наверное, сыграть сегодня. Мы будем надеяться, что она не серьезная в скором будущем появится в обойме киевского «Динамо». Поэтому для нас очень важно, чтобы каждый игрок, сборник имел игровую практику, имел хорошую физическую форму, и, конечно же, чтобы не было травм. Знаете, у каждого, у каждого, есть шанс. Каждый, каждый игрок, выступающий в своих клубах стабильно, показывающий хороший уровень футбола, имеет шанс попасть в сборную. Самое главное, чтобы он проявил себя очень хорошо и стал важным игроком для команды. А потом это уже будет наше решение. Поэтому, как я уже сказал, мы смотрим за всеми и у каждого есть шанс.